Знакомьтесь, Start Tigline X315 ICDC Pulse. Профессиональный сварочный аппарат для аргонно-дуговой сварки в условиях производства или мастерской. Честный диапазон от 20 до 315 ампер позволяет работать с тонкими и толстыми металлами. Стабильная работа трехфазной сети 380 вольт. Полная циклограмма сварочного процесса и широкий диапазон регулировок. Возможность подключения педали. Надежный аппарат по комфортной цене в наличии в дилерских магазинах.